Если развивать морскую концепцию памятника, но ну, площадной, то остается тема павловского мыса, одно из самых красивых мест, всегда находящихся в центре всех экскурсий морских да. И вот, соответственно, безымянная площадь обращения на вопросы, сейчас мы рассмотрим, безымянность первой все здесь. Ленина один, рядом вот, прямо с их собрания, в вот это место. И многим нравится еще площадка, соответственно, между театром Луначарского, гостиницы Севастополь, которая находится, соответственно, на линии Синомской лестницы. И Бога волей, и Бога моря. А вот это установлено еще из У Синерга есть, свой, свой сквер, есть место. Самасштабной этой площади. И второе есть... Э, посвященный основателям Севастополя. И там, что-то фигура, типа памятник, да. Пожалуйста. Ну, Героя